Чего ты больше принес? Нежданных радостей или слез? Печали тихо перед сном, когда так пуст бывает дом, когда подушка горяча и горяча рука во тьме, и нет любимого плеча, чтобы забыться в сладком сне. Чего ты больше ей принес? Переживаний или грез? Веселой нежности любви или одиночества с людьми? Весенних гроз или стылых вьюг, или бесконечности разлук? Чего ты больше ей принес? Себя ты спросишь в сотый раз и вновь забудешь свой вопрос. Вблизи ее счастливых глаз, в медовом запахе волос. Чего ты больше ей принес?